Вот такой вот костерок получился. В самом деле он плохо очень горит по одной простой причине. Потому что вокруг все мокрое. Сейчас я включу свет и покажу. Вот такой вот костер. Все мокрое. Но каким-то с помощью коры. Песок мокрый. Дрова тоже мокрые. Там вон это. Как бы да. Море тоже мокрое, кстати. Так что вот так. Вон там луна. Если по центру смотреть, она там сейчас вот совсем не видна. Вон там шлюзы, ОБГЭС. Вот такая вот картина здесь интересная, в самом-то деле. Интересно, что телефон это берет. Потому что уже довольно-таки темно. И он это берет. Попробуем немножко на зуме. Угу. На зуме качество похуже. Но все равно берет. Так, ладно, я сейчас костер еще покажу свой. Вот такой вот костерок. Самое главное, у него есть жар. А когда есть жар там внутри, то дрова сверху сушатся. Вот сейчас они загорелись, они долго дымили. Сейчас то, что сверху, оно сейчас еще если подбавить сырых дров сверху, они тоже еще высохнут. Зажигал с помощью коры в несколько этих присестов, она сразу не загоралась. Там с толкача несколько коринок сгорело, пока там палочки занялись тонкие, мокрые. Так что вот такой вот интересный костер после дождя, после дождливого дня. Шипеть уже начал. Вода очень теплая, в самом деле очень хорошо, спокойно. Вот в этом месте есть особое место такое, за речкой, за Зырянкой. Вон там выходит луна такая вот. Там кто-то сидит, он там, видимо, палатка какая-то стоит. Там Бердск. Так, а что, луна будет выходить? Может быть, она прямо сейчас выйдет? Нет? Тогда я ее покажу всем. Будет неплохо. Или она только так посветит через облака. Ладно, что, не буду тратить время. Все поняли, что такое вечера на хуторе близ Академа. Вот так.